Приветствую вас, церковь дорогая. Меня зовут Ирина, как вы уже слышали, из Сиэтла. Церковь Спасения. Очень благодарна Господу, что имею возможность поделиться следующими строками, которые Господь подарил после печально известных событий, когда один за другим члены церкви уходили в мир иной, и Господь как будто проговорил, Господь к нам стучит. И также ободрением, напоминанием для каждого из нас, что здесь, в этом мире, ничего нам не принадлежит. Господь к нам стучит, а мы почему-то не слышим. Иисус к нам взывает, а мы отвращаем свой взгляд. Забыли уже, что по воле Его еще дышим, как Лота жена. Все хотим обернуться назад. Как древом могучим корнями мы в землю врастаем, все реже наш взгляд в суете устремляется ввысь, в словах Божьих жизнь, но не слушаем, не понимаем, что птицей подбитой стремительно падаем вниз. Как больно, когда смерть кого-то из нас забирает. Даны нам на время дома, семьи, дети и жизнь. Легко ко всему привыкаем мы и забываем, что здесь, в этом мире, ничто нам не принадлежит. Воюет с Творцом эгоизм, с тем, кто все здесь устроил. Не слышим любви и не видим Господней руки. Склонившись в бессилии, просим, чтоб Дух успокоил осами. Порой поступаем всему вопреки. Господь к нам стучит. Отворим же Ему свои двери. Иисус к нам взывает, да будут открыты сердца. Он силой своей остановит любые потери. В любви Его к нам никогда не бывает конца. Аминь.